Готовим сегодня ühepajatoit, тушеное мясо с картошкой, с луком, с морковкой. Запекаем свинину в духовке и будем варить с вами имбирный чай. Здравствуйте, мои хорошие! Терри вам всем из Эстонии, из Таллина. Мы с вами на днях накупили продуктов, и мясо покупали, и овощи покупали. А сегодня будем с вами готовить. Я стараюсь всегда готовить так, чтобы убить несколько зайцев. Ни один заяц в процессе готовки не пострадал. Сразу параллельно я запускаю стиральную машину, посудомоечную машину, и чтобы вот все сразу сделать максимально, пока ты находишься здесь на кухне. Первое, что мы будем с вами готовить, сегодня будем запекать мясо, так называемая буженина, так я ее называю. Ну, избегаем магазинных колбас, вот этих всяких рулетов. И я часто делаю, вот запекаю сама, чтобы было вместо колбаски просто что-то. Я буду запекать в пакете мясо. Специально покупаю пакетики, тут же сразу крепители, держатели. Отматываете сколько вам надо. Вот так это называется в рукаве, по-моему, да? Пусть побольше. И буду сейчас его, значит, помыла. И буду в специях делать. Специи я привезла с Тенерифе, вот канарские, разные здесь травы. Хороши для мяса. И вот ими мне очень нравится эта приправа. Еще одна коробочка есть. Чего тут только нет. Что-то, в общем, с Канар. Ну, Тенерифе травки. Потом чеснок. Черный перец. Соль у меня будет адыгейская. Вот такая тоже с приправами. Все, я это нашпигую. Ничего не буду там мариновать или что-то. Сразу в пакет и в духовку. До мягкости. И будет такое, ну, вместо колбасы, чтобы колбасу вот эту не есть из магазина. Вот такая у меня шейка здесь вроде, или как это называется. Ну, такой кусок на килограмм, наверное, больше. Вот такой большой довольно кусок. И теперь я буду его шпиговать. Ну, в общем, как обычно, все, ничего особенного здесь нет. Все предельно просто. Такие вещи вообще делать предельно просто. Намазюкал и все. Приправы эти очень хорошие. Хорошо бы сюда можжевельника, ягоды, но в этом году что-то у меня их нет. Все собиралась на даче собрать их там с куста, так и не собрала, забыла. Соль адыгейская. Перчик черный. Можно чесночные приправы еще сверху. Перчик. И теперь делаю прорези в мясе, или они, может быть, естественно, есть он всякие дырочки, и туда чесночок. Вот, начистила разные эти, и побольше, и поменьше. И теперь сюда такими прямо прорезями, туда вот можно их нашпиговать. Чем больше, тем вкуснее, конечно. Вот здесь всякие, ну, в общем, понимаете. Все как обычно, ничего здесь такого нет. Я со всех сторон его туда как бы шпигую. Какой бы кусочек не отрезал, чтобы везде этот вот аромат был бы. Так, все, теперь мы его в пакет. Можно, конечно, его где-нибудь замочить в апельсине и так далее, но апельсин у нас сегодня с вами для других целей. Теперь я вот эту свининку в пакет и в духовку вверх-вниз.
тех пор, пока она не будет абсолютно мягкой. И потом, когда не остынет, можно прямо к гарниру, а когда остынет, вот вместо той самой колбасы. Муж очень любит такую ветчинку, или как это, не ветчинка, ну, буженина, или как я, не знаю, называйте как хотите. Здесь дырочка. И все, пошло в духовку, пока не будет готово, аромат будет стоять. А мы с вами сейчас займемся второй частью. Одна часть у нас с вами готова, уже и машинка стиральная тоже готова. Видите, как вот все параллельно можно, да, быстренько сделать. Теперь займемся второй частью. У меня есть еще один кусок свинины, и теперь будем готовить, ну, я не знаю, как это, жарко или что. По эстонцам это называется «yhäpajatoit». Продолжаем. У меня есть еще один такой же кусок, чуть-чуть поменьше. И из него я просто потушу с картошкой, с луком, с морковкой. Ну, такое тушеное как бы мясо, потому что не все хотят эту буженину. Кристине, например, вообще даром не нужны все эти бутерброды с мясом и так далее. Вот. Так что это я элементарно буду сейчас резать на квадраты, обжаривать. Потом лук, морковь, картошка, немножко, может быть, водички. Ну, такое вот тушеное, как бы жареная тушеная свинина, тушеная скорее с овощами. Ну и кто здесь у него? Это ты пришел. Это ты пришел ко мне за мясом. А у меня руки в чесноке, да. Ты не хочешь, потому что руки в чесноке. А может, попробуешь? Ну, давай. В чесноке руки. И жарить будем. Жарить будем мясо. Да. Держи. Мисочку положу тебе, да? Так. Значит, кусочками в разогретую жаровню жарю я. Так, кусочками режу. В разогретую жаровню я жарю. Кто мне стоит на ногах здесь? Я жарю вот на этом масле, вытопленное. Очень люблю его. Очень люблю это вытопленное масло. И вот прям на нем и можно добавить чуть-чуть растительного масла. Ты запоминаешь рецепт? Чуть-чуть растительного. И вот на этом кусочке начинаем мясо жарить. Так, начинаем жарить. Это на разогретой сковородке. На. Держи. Это масло вытопленное. Вот оно не горит, не дымит, ничего не делает. Очень хороший запах жареной свинины, знаете, такой, не пахнет ничем дурным. Я сразу сюда немножко перчика, вот не солю, ничего нет. Перчика сюда вот так, чтобы сразу свой аромат отдавал. Можно, кстати, вот этих тенерийских приправ тоже сюда. Не солю сейчас. Нет. Ну вот пусть оно жарится, хорошо запечатывается со всех сторон. А мы пока приготовим там морковка, лук, чесночок, картошка. Что есть? Ну, все простое, все что-то элементарно. А теперь сюда чесночок. А все, что в холодильнике есть из овощей. Все можно сюда собрать. Максимально все просто. Лук. Причем я лук так крупно полукольцами. Типа yhäpajatoit, или как это называется.
Теперь обжарим. Лучок обжаривается. Теперь я сюда кружочками морковку. 2 крупные морковки положу. Потом чуть-чуть водички, капельку и под крышку. И картошку я попозже. Морковочка. Болгарский перец, наверное, бы я сюда добавила, тоже было бы неплохо. Знаете, он дает такой привкус хороший. Ну, перчик у меня такой хороший, красненький, длинный, и он не острый, обычный. Теперь пусть все это тушится. Каплю водички, а пока мы чистим картошку. Так, у нас здесь с вами все хорошо тушится. Морковка наполовину готова. Я уже вижу, что и мясо неплохо. Так, и теперь я сюда довольно крупно вот так картошку. Теперь я уже в конце посолю. Опять это адыгейская соль у меня будет с приправами. Может быть, чуть-чуть водички, хотя вроде не нужно. Вот так вот быстро, чтобы не стоять здесь у плиты у этой. Раз-раз и все. И снова это вот адыгейская соль. И еще, знаете, она с травками, да, еще можно сюда чуть-чуть черного перчика и ароматной соли, если нужно. Но я просто перчик. Все перемешали, крышкой закрыли, и пусть это доходит не так уж и долго. Так, а мы с вами пока чаем займемся. Да, чай. Вот этот чай, значит, чай будет имбирный. Нам очень нравится чай в ресторане Ингвер или Джинджер, как он теперь называется. Это чай имбирный, его подают там с медом. Это великолепная профилактика сейчас всех простудных заболеваний, всяких разных вот этих вирусов и того и всего. Я пыталась как-то с вами уже сделать такой чай дома, настругала его, все залила, и у меня не получилось. Тогда в самом ресторане я попросила разрешения у шеф-повара, чтобы он рассказал этот рецепт. И он рассказал, поделился этим рецептом, значит, что нам нужно для того, чтобы сварить нормальный, хороший, настоящий, как в ресторане, тот самый имбирный чай. Чай наливаем водички. Но я беру, наверное, вот столько имбиря. Режу на кусочки. Не чищу его так, во всяком случае, не сняли в ресторане. Кладем в воду и даем закипеть. И еще берем кожуру одного апельсина. Чистим кожуру. И тоже все это в воду. И на медленном огне под крышкой варим 30 минут. Потом немножко настоится. Процеживаем, пьем. Что делать с остальным апельсином, я не знаю. Я попробую сейчас, может быть, его уже в готовый чай добавить или так съесть. Посмотрим. Но сам факт, для чая нам нужна с вами вот такая. Натюрморт такой. Все это складываем сюда. Включаем плиту и начинаем варить. Закипело. Делаю чуть-чуть поменьше огонь, чтобы он так вяленько. И вот 30 минут засекаем. Прошло время, тушеное мясо с картошкой, с морковкой готово. Можно выключать и с зеленым луком подавать. Все мягенько. Чай
мы с вами выключаем. Пусть он постоит, настоится, процеживаем и пьем с медом. Тем временем чай уже настоялся. Я его процеживаю, добавляю мед и иду его пить. Сегодня запах, цвет и консистенция все так, как было в ресторане. Надеюсь, у меня получилось. Мед с эстонской пасеки. Попробуем. Думаю, что не дурно. О, это прекрасно. Весь секрет был в том, что я его просто тогда неправильно приготовила. Его нужно было кипятить 30 минут. Да, себе-то я чай сварила, но мои такое не будут. Поэтому для них я еще сварила киселя. Машинка теперь уже посудомоечная готова. У нас сегодня с вами, в общем, здесь целый день. Да, но надеюсь, что завтра можно сюда не подходить. Не люблю я кухню, честно. Еще сварила кисель клюквенный. Муж обожает просто клюквенный кисель. Говорит, что может пить его литрами, кастрюлями. Я варю каждую пару дней. Вот эти кастрюли, они улетают. Очень нравится ваниль, сахар на клюкве. Мясо вынула из духовки, оно тоже готовое. Но надо ждать, пока остынет, чтобы вот этот вот там соус не вытек. Ну, мы ждем обычно, если на ужин нет, не нужно, то, значит, на утро он остывает. И тогда тут буженину разрезаем и на хлеб. Открываем буженину. Это уже следующее утро. И сейчас будем смотреть, что у нас с вами вышло. Так, это я переложу сейчас на тарелку. Давайте посмотрим, получилось ли что-то или чего вообще. Чесночок лезет. Так, первую горбушечку так как бы. Ну, в общем, и здесь уже сразу видно, что все у нас с вами удалось. Посмотрите, как получилось. Вот из этого недорогого мяса в гроссе шпигуете. И вот такая красота получается. Все-таки там относительно недорого. И качество хорошее. Может быть недорого, и в Lidl тоже недорого. А мне вот что-то не фарш, ничего там не получается брать. Вот я не знаю. Там все время этот песок, перемолотые кости и так далее. Ну, смотрите, красота какая. Вот так. Вот меня муж это обожает. Это и в холодном виде, и потом его можно согреть, и там гречки с соусом, с картошки, или просто с хлебом. Ну, вот такая красота, да. Попробовала кусочек, но это что-то вообще губами есть. Но настолько мягенькое, просто, ну, смотрите. Ну, это очень вкусно. Очень-очень-очень. Эти специи, вот этот чесночок здесь, видите, да? Теперь черный хлеб, масло сливочное. Вот сюда вот этот вот кусочек. И обязательно сейчас еще огурчик. Боже, какая вкуснота. Вот столько мы с вами наготовили. И все довольно И все очень вкусно, семья очень оценила. Так что вот так. Такие будни, такие зимние наши с вами дни. Ой, скоро весна. Все, смотрю в окошко. Солнышко иногда уже хорошо. Ну а сейчас я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Всего вам светлого, доброго, хорошего настроения, солнышка в душе. И готовьте с улыбкой и с хорошим настроением. Ведь когда приготовишь что-то вот с таким оптимизмом, с задоринкой, с добротой, тогда и блюдо вкуснее, и атмосфера в доме теплее и душевнее. А ведь это очень важно, правильно? Погода в доме. Все, до следующего видео. Геатака, Калистя, Нармастан, вас всех. Пока!